Такая записка. Скажите, что это за проявление, когда брат говорит, что если мы вместе не будем, я что-то с собой сделаю. Какой давать ответ на такое заявление? Купи ему веревку. <звы> не вздумай, никогда не вздумай из-за таких вещей выйти замуж за такого типа. Первое. Обычно я думаю, что это человек холерик, а холерик никогда не сделает то, что обещает. А меланхолик, он сделает такое, но он не будет обещать. Поэтому холерику легко можно веревку купить и мыло там или свечку, чтобы веревка скользкая была. Он просто болтает. И часто он делает это только из-за того, что он сам себя любит, и ему обидно, что его такого парня отвергают. Если ты согласишься, дорогая сестричка, на такого кадра, это будет муки всю жизнь. Он все время так будет. Он все время так будет. Чи дружба между хлопцами и иснуя, Что вы не знаете? иснуя, С дружбы с хлопцами и девушкой. три двери. Трое дверей называется на букву Б. Біль, блуд, брак. Иснує дружба. Что неснує? Вы ж знаете. Я только не верю в дружбу между хлопцем и дівчинки. Давай в шахматы програем. И если девчата еще, мы потом будем говорить, если еще девчата, они романтически настроены, потому что главное устройство, принимающее информацию, у них ухи. У девчат маленькие, но лапши помещают много. То у хлопцев самое главное, это глаза, они смотрят. И даже в шахматы играют, он смотрит, это как рентген. Поэтому дружба между хлопцами и девчинами в христианском аспекте, я считаю, неможливо. Неможливо. Она очень опасна. Там очень много боли бывает. Там очень много страданий бывает, которых легко можно избежать. Что делать, если тебе сделали больно парень из-за родительского вмешания? Ну, так он все время будет тебе больно, потому что мама и скажет ему, сделай ей больно, он и сделает. Поблагодари Бога, что узнала это і скажи до побачення. Родители вмішаються. Родители очень много разрушили семей своих собственных детей. Они вероломно поступают против... П'ять років назад я почула голос середини, що хлопець, якого я вперше побачила, це мій. Майбутній чоловік. Я його не знаю, а спільні друзі кажуть, що ми зовсім різні, і він не звертає на мене уваги. Цей голос від Бога, не знаю. Не знаю. Голоса это такая штука, очень странная и страшная иногда. Миссионера одного поймали в джунглях, кинули под ноги вождю. И он, прощая жизнь, говорит, все, это конец. И вдруг слышит голос, это не конец. Да, а что делать? Возьми он камень и шарахни вождя в лоб. Он схватил и шарахнул. Слышит голос, теперь конец. Хотя, например, моя мама, она была угнана в Германию, и когда она вернулась из Германии, молодых братьев, христиан, они погибли, кто в войне, кто в концлагерях, и не было за кого. Ее баб, моя бабушка, ее мама, она говорила, выходите замуж за неверующих. Четыре ее сестры или пять а они вышли замуж за неверующих. Моя мама сказала, я останусь на всю жизнь одной, за неверующую не пойду. Конечно, ад это еще страшнее, но те ее сестры, которые вышли замуж за неверующих, они практически жизнь провели в аду, уже здесь, уже здесь. Это был кромешный ад. Моя мама сказала, я не выйду. И когда она сидела в собрании, через две недели после этого заявления в церковь зашел молодой мужчина, 40 лет. Он только-только освободился из тюрьмы. Он сидел за хулиганство, в тюрьме уверовал. И 10 лет он уже сидел в тюрьме как христианин. И за это очень много пострадал. И когда он зашел, она услышала в сердце, «Я прислал тебе мужа». Она глянула на и сказала, за этого не пойду, он лысый». <реш> и все. Через несколько дней ее приглашает пастор к себе, Панурка Гаврил Гаврилович, это очень известная личность в христианстве. Он говорит, Маруся, мне Бог шепнул, что он тебе мужа прислал. Моя мама говорит, за лысого не пиду. Он говорит, ты даже знаешь, о ком речь? И он говорит, Маруся, если нам двоим сказано, значит, никуда от этого не денешься. И она вышла замуж, и теперь я здесь. Что это такое? Да ты взяла. Не, я не смогу тогда добраться, хоть чуть-чуть надо семинар, у меня записки идут, идут. Как церковь может бороться с бабником? <звы> Обрезание. Вот это интересно. Я с детства верующий, я хочу в церковь, прошу Бога, хожу в церковь, прошу Бога для себя муж от Бога. И вот в нашу церковь пришел человек, покаялся, принял крещение и делает мне предложение. Мне страшно, так как он только пришел с мира. Вопрос: сколько времени должно пройти, чтобы этот человек окреп в Господе, прежде чем строить семейные отношения? А у нас в церкви существует мораторий на парней, которые приходят из мира три года он не смеет думать ни о каком замужестве, о женитьбе. Он должен укрепляться в Господе. Он должен укрепляться в Господе, и это однозначно. Я наших сестер и всех, где бы ни был, я предупреждаю. Старайтесь, молитесь о том, чтобы выбрали такого, такого, чтобы вам подходящий был. Я имею в виду, сейчас много ребят из тюрьмы выходят. И они приходят в церковь, у них глазки разбегаются, а тут цветочки такие, одна другой лучше. Жалко, что пять нельзя замуж взять. Или десять. Но я хочу вам сказать, это так страшно. Мое правило такое, если ты сохранила себя в чистоте, сохранила себя в чистоте, если ты сохранил себя в чистоте, если у тебя не было никаких там происшествий, никаких старайся выходить за такого или жениться на такое если человек прошел кремеры мне жалко что такое случилось но женись на такой самой лучше поймете друг друга лучше выстроите отношения я вообще, я вообще говорю и это уже наука подтверждает о том что, о том, что эм, это очень правильно что христианство учит хранить себя в чистоте и святости это очень правильно это очень правильно это настолько правильно, что пусть Бог благословит. Ни в коем случае, я никому не советую. С мира пришел красавец парень, и давай, пожалуйста, никто вообще его не знает. Покаялся, слава Богу. О, нормально, развивайся в Господе. Я как пастор, я как пастор, с большой еще долей осторожности, я через три года могу реально сказать, что за человек, кто такой, чтобы потом на него положить руки чтобы положить руки. Люди ради того, чтобы там, как они говорят, выбрать человека, они согласны. Да, и крещение принять, и ходить. Но если они не утверждены, пусть Бог хранит. Я не буду читать дальше записки.